Если у вас прыгает машинка, я покажу, как самостоятельно быстро определить исправность амортизаторов. Для этого вам понадобится либо крестовая отвертка, либо торекс. Сзади откручиваем 2 самореза на крышке. Вот здесь и вот здесь. На немецких торекс, на других машинках идет обычный крестовой саморез. Затем отодвигаем крышку назад и убираем в сторону. Чтобы определить исправность амортизаторов, необходимо надавить на бак несколько раз. Давим. Если сопротивление чувствуется, бак не скачет, не прыгает, значит амортизаторы исправны. Если же амортизатор неисправный, как на этой машинке, то бак будет прыгать на пружинах. Никакого сопротивления нет, значит требуется замена.